Доброе здравия. Так, здесь не Широков. Сейчас небольшое эссе о том, как делается камин из ванны. Значит, вот ванна распилена пополам, одна часть пошла вниз в банную печку, она прослужит лет 50, в отличие от того, что сейчас на рынках присутствует. Вторая часть пошла на камин, и этот камин прослужит уже вечно. Вот видите, отрезана, сделана сухая, так сказать, выкладка этого дела. Значит, здесь будет перекрытие. И найдено такое достаточно любопытное решение. Вот у нас проходит труба, значит, вот банной печи первого этажа. И мы ее, в общем-то, спрячем вот в это пространство. То есть вот это все будет смещено сюда. И эта труба не будет смотреться как нечто такое вот странно торчащее из пола, а будет интегрировано в камин. Также, когда это все будет смещено, здесь появляется пространство, куда можно поместить бак горячей воды. Здесь сколько? 0,8 куба, да? 0,5? Ну, 0,5. 0,5. 0,5, да? Ну, где-то вот по ощущениям 0,5-0,6. Будет стоять вот здесь вот, за камином, практически не будет видно, будет давать горячую воду на душ. Здесь еще будет сделана небольшая кухонька, там раковина, чтобы посуду мыть и так далее. И вот, в общем-то, вот такое пространство. В угол мы сделаем из соломы угловой диванчик из блоков. У нас блоки остались еще, нет? Да. Остались. Ну, все. Значит, сделаем этот угловой диванчик. И вот будет у нас такое счастье. Потолок решили оставить так, как он есть. Уж больно он хорошо смотрится. Вот. Ну, понятное дело, что решитель должен висеть постоянно здесь. Здесь что-то будет закладываться, да? Это все просто это на сухую выкладку, здесь по пол кирпича будет заложено, то есть она будет, смотрите, здесь будет одета маска такая из четверки сделана, фигурная. Вот. Ну это вот через 2 дня вы увидите. Вот. Здесь будет прорезана щель 2 сантиметра на всю длину для перехвата. То есть, вот, собственно, зуб камина образуется вот этой части ванны. То есть струя прилипает с обратной стороны дымовых газов, доходит до щели и через зуб уходит вот сюда. То есть будет дымовая камера собираться. Поскольку труба будет стоять вот здесь, то это фактически будет вот. И эта камера будет замкнутая, получается, да? Эта камера, в ней будет проходить труба. Дымоход. Вот когда мы такие вещи делали на печах, то есть вот эти ванны мы очень и для хлебных камер используем, для сушильных камер и так далее. Ну и, допустим, печь там 300-400 кирпича, надо, чтобы у нее инерционность была там сутки-полтора. Когда вот эта ванна ставится, вот эти вот пространства просто закладываются битым стеклом. С глиной смешивается, закладывается, и это появляется масса, инерционность. У стекла теплопроводность сильно выше, чем у кирпича, и теплоемкость там повыше. И поэтому, в общем-то, получается вот такая вот массивная штука, которая достаточно хорошо держит тепло при малом количестве кирпича. Сергей, наш пару слов, где находится, так сказать, будет находиться этот камин, где мы работаем? Камин находится в Шемякино, значит, центр осознанной жизни и биопозитивного строительства. Значит, чем он интересен? Вот мы сейчас находимся на 2-м этаже бани. Вот здесь вот видно, что вот это вот наша купальня с кувшинками. Это Клязьма, здесь она чистая очень, полно рыбы. И, короче, вот паримся и бегаем туда. Ночью голиком, днем в полотенцах, так сказать. Вот. Ну и, в общем, место очень такое. Собственно, оно мне еще 4 года назад, когда я здесь первый раз появился, оно мне понравилось именно из-за речки, потому что наличие чистой воды в 15 километрах от КАДа это большая как бы редкость сейчас. Вот. Ну и центр этот будет использоваться как такой реабилитационно восстанавливающий, то есть тут будут стоять и коньки-горбунки, и баня по-русински, и в общем и будут разные практики очищения, так сказать, как родовых проблем, задач, грехов, так и личных. Значит, работа со здоровьем через тело. То есть через тело выходим на те задачи, которые стоят род, на те задачи, которые были поставлены перед нами, перед нашим воплощением, понимаем, на тропе мы или сошли с нее, и после этого уже начинаем, так сказать,
Каждое утро у нас молитвенная практика через Азъесень, то, что Азъесень. Молитва за Россию, за планету, за род, за народ. Ну, это устраивает просто, во-первых, укрепляет поле человека, во-вторых, устраивает правильно мыслетворение. И если у вас правильно выстроено мыслетворение, вы уже болеть не будете. Ну, в общем, вот такая тема. Благодарю.